9 августа православная церковь отмечает память святого великомученика Пантелеймона. Мучениками в церкви почитают тех святых, которые свидетельствовали о своем христианском вероисповедании, несмотря на истязания вплоть до кончины. Великомученики, вопреки распространенному мнению об особо истязанных святых, это те же самые мученики-свидетели, но знатного происхождения. Святой великомученик Пантелеймон родился и жил в Никомедии, столице восточной части Римской империи. Отец отдал его обучаться врачебному мастерству. Прославившись, Пантелеймон был приглашен работать во дворец римского императора Максимиана. В это же время пресвитер Ермолай проповедовал христианство в данной местности, и молодой Пантелеймон принял крещение. Став христианином, он предлагал населению Никомедии свои услуги врача безвозмездно, чем снискал ненависть врачей-язычников. По доносу Пантелеймон был схвачен, претерпел мучения и истязания и казнен под масличным деревом. Казнены были также и духовный отец Пантелеймона, пресвитер Ермолай, и клирики Эрмип и Эрмакрат. Святой великомученик Пантелеймон почитается на Востоке, так и на Западе христианского мира. Он покровитель врачей и акушерок. Его память отмечается 9 августа по новому стилю. В наше время глава великомученика хранится в одноименном монастыре на Святой горе Афон Вселенского патриархата. Также мощи святого Пантелеймона хранятся в монастыре Ганзасар Арцахской епархии в Нагорном Карабахе, армянской апостольской церкви, куда были доставлены князем Хасан Джалал-Дала, который также почитается святым. Другая часть мощей великомученика хранится в одноименном соборе в Кёльне, куда была доставлена в качестве приданого племянницей византийского императора и императрицей Священной Римской империи Феофану в 972 году. 9 августа престольный праздник отмечает монастырь святого апостола Симона Канонита, центральный собор которого посвящен святому великомученику. Монастырь в Новом Афоне, Анакопее, был основан братьями монастыря святого великомученика Пантелеймона, прибывший на Кавказ со Святой горы Афон в Греции. Связь между Новоафонской и Святогорской обителью никогда не прекращалась. Более того, Новоафонскую обитель именовали отраслью Святогорской. После окончания строительства так называемого Нижнего монастыря братья занялась возведением верхней обители в Новом Афоне. Центральный собор решили посвятить великомученику Пантелеймону. Закладка первого камня в фундамент собора состоялась 24 сентября 1888 года при участии императора Александра III Романова. Храм возводился 12 лет и был освящен 29 сентября 1900 года. Храм состоит из центрального и 4 боковых пределов, так что вмещает одновременно более 3000 человек. В новейшей истории богослужения в соборе Пантелеймона возобновились после окончания Отечественной войны народа Абхазии 1992-93 годов. Первоначально они проходили в левом пределе, единственном месте, где сохранилась часть иконостаса. Затем при настоятеле иеромонахе Андрей Ампар был возведен временный иконостас в центральной части собора и возобновлены богослужения у престола святого Пантелеймона. Монастырь, построенный Святогорской братьей на Кавказе, вобрал в себя лучшие составляющие духовной традиции православия на Востоке и Севере. Богослужения проводятся на 3 языках – абхазском, греческом и церковнославянском. Песнопения на 3 языках исполняются византийским распевом святогорской традиции, что наряду с уставом также подчеркивает связь с материнской обителью. Примечательно, что икона святого великомученика Пантелеймона, написанная в 1997 году, являлась дипломной работой тогда молодого выпускника иконописной школы при Московской духовной академии Адриана Ампар. Она приобретена митрополитом Саратовским и Вольским Лонгином в бытность его настоятельства в Троицком подворье города Москвы и сегодня украшает храм Живоначальной Троицы. И, конечно же, в монастыре святого апостола Симона Канонита, священной митрополии Абхазии, в Центральном соборе великомученика Пантелеймона хранится дореволюционная икона Пантелеймона с частицей его мощей,
которой в любое время года могут приложиться все прихожане и паломники обители. В наши дни память святого Пантелеймона отмечается с особой торжественностью. 9 августа водосвятный молебен братьев предваряет праздничную литургию. Ежегодно многочисленные гости и паломники со всей Абхазии, России и стран Содружества приезжают на праздник. После окончания богослужения и крестного хода с иконой вокруг собора более 500 паломников приглашаются разделить торжество с братьями в трапезную монастыря. В этот торжественный день памяти святого великомученика Пантелеймона мы также выносим его чудотворную икону, к которой сейчас прикладывается множество народа, молившегося за божественной литургией сегодня в нашем храме. У нас существует огромное свидетельство чудес, которые святой Пантелеймон проявил на просьбы людей, которые просили и о даровании детей, и об исцелении болезней, в том числе и онкологических. Сегодня с честью к святому Пантелеймону и с великим уважением к его памяти мы представили те украшения, которые люди пожертвовали благодаря святого Пантелеймона, чтобы показать то, насколько многие его чудеса и по сей день, и поныне, и что в этой святой обители его благословение, его благодать всегда присутствуют. Хочу пожелать всем, чтобы молитвы и благословения святого Пантелеймона всегда были на каждом из вас.